перед небом в этой жизни, да никто. Дети Господа распятого. Кто-то в долгой памяти останется, а кто лишь на камне датами. Ты веди меня, вьюга злая и непроходимая впереди. Ты веди меня, чтоб живая прошла невредимая по пути. Ты прости меня, ты прими мои слезы соленые, за твои мною крылья спаленные. Ты прости.